клятву дружбы забыть, головы не сносить. Вторую сказку рассказала Катенька. Она любила грустные сказки, но такие, чтобы заставили задуматься. Давным-давно, когда на земле круглый год стояло жаркое лето, жили-были в одной стране четыре брата-близнеца – север, юг, запад и восток. Все они появились на свет в один день. Только старший из братьев, восток, родился на утренней зорьке, юг – в жаркий полдень, запад – при закате солнца, а самый младший – север – темной ночью. На диво всем братья уже через неделю бегали быстрее резвых козлят, через месяц научились говорить, как взрослые, а через год трудились вместе с отцом в поле. Прошло несколько лет. Крепкими, сильными стали север, юг, запад и восток. Не было на всей земле искуснее их пахарей, рыбаков и охотников. Жить бы такой семье да радоваться, но не тут-то было. Без спроса пришло к ним горе. Сперва умерла мать, а вскоре почуял близкую смерть и отец. Позвал он сыновей и говорит: «Дети мои дорогие, остаетесь вы на свете без отца, без матери. Живите дружно, делите горе и радость, а главное – что бы ни случилось, не покидайте друг друга. Тогда и счастье не уйдет из вашего дома». Остались братья одни. Дали они клятву всегда помнить отцовский завет и зажили дружно. Делили горе и радость, во всем помогали друг другу и были неразлучны. Пойдет запад землю пахать, глядь, и братья коней в поле выводят. Займется север рыбной ловлей, остальные вместе с ним сети забрасывают. Соберется восток на охоту, братья тоже берут луки, стрелы. Да разве вырастил бы юг в саду столько цветов и деревьев, если бы братья ему не помогали? Не было в ту пору человека, который не знал бы неразлучных братьев и не ставил бы их в пример своим детям. Прожили север, юг, запад и восток в мирном согласии уже много лет. Прожили бы так верно и всю жизнь, да не пришлось. Как-то жаворонок решил сложить песню о неразлучных братьях. Поднялся он высоко в небо и стал о них петь. В это время солнце как раз укладывалось на облака, чтобы часок-другой отдохнуть. Да заодно и жаворонка послушать, ведь тот в своих песнях рассказывал все, что видел и слышал. А солнцу интересно узнать, как люди на земле живут. Прислушалось солнце к новой песне жаворонка и удивилось. Неужели и в самом деле есть на свете такая дружба? Не хотелось солнцу подниматься с мягкой постели, но любопытство одолело. Выглянуло оно из облаков и стало жаворонка расспрашивать. Пришлось тому рассказать все, что он знал о неразлучных братьях. Еще больше удивилось солнце и про отдых забыло. «А ну-ка, — говорит, — покажи мне этих братьев, взглянуть на них хочу». Полетел жаворонок к дому братьев, чтобы показать их солнцу, а они в это время в саду работали и, как всегда, вместе. Залюбовалось ими солнце. Сильные, красивые, веселые, работают ладно и дружно. Вздохнуло солнце, пожалело, что у него нет таких же славных сыновей. И так оно от этих мыслей закручинилось, что захотелось ему поговорить с кем-нибудь. Но с кем ему солнцу разговаривать, когда оно одно одинешенько? Ведь в те времена звезды на небе еще не родились, а луна была молоденькой девицей, любопытной и упрямой. Ей всегда хотелось настоять на своем. Она часто сердила солнце.
Бывало, засмотрится на сельские хороводы и, ну, просить молить его. «Зайди сегодня чуть-чуть позднее, хочу еще посмотреть, как люди веселятся». Но разве солнцу можно это сделать? Оно сходило, как всегда, вовремя. А при ярком свете луна уже не могла ничего увидеть. В большой досаде плыла она за моря и горы на весь день. А возвращаясь обратно, только и думала, как бы отплатить солнцу за обиду. На этот раз солнце ждало луну с большим нетерпением. Едва она появилась, поспешила навстречу и рассказала ей о братьях-близнецах и их верной дружбе. Чтобы досадить солнцу, луна принялась спорить. «Неразлучной дружбы на земле не бывает». «Но я видела все это собственными глазами», — стояла на своем солнце. А луна говорит: «Чтобы ты больше со мной не спорила, хочешь, я за 4 дня разлучу твоих неразлучных братьев? Разлучу навсегда! Хочешь?» Ничего не ответило солнце, покачало головой и отправилось спать. А луна после разговора с солнцем поднялась повыше и залила землю таким ярким светом, что от него мигом проснулись соловьи и запели. Луна спросила у них: «Слыхал ли кто из вас о 4 братьях-близнецах? И правда ли, что они неразлучны?» «Правда», — отвечали соловьи. «Целыми вечерами бывают они вместе и говорят, не наговорятся друг с другом». Нахмурилась луна и сказала: «Я хочу, чтобы вы поселились в саду неразлучных братьев. Своим пением вы должны нагнать на них такую грусть, тоску, чтобы они места себе не находили». И соловьи улетели. На рассвете они вернулись. «Мы так старались, — говорят, — а они послушали нас, похвалили. Хорошо нынче поют соловушки. Да завтра вставать рано, пойдем-ка, братья, спать». И ушли. На другое утро соловьи сказали: «Когда мы пели, братья часто замолкали и не сразу отвечали друг другу». На третье утро соловьи весело защебетали: «Сегодня братья не проронили ни слова и только тяжко вздыхали». Довольная луна засмеялась от радости и решила: «Теперь я вижу, настал мой черед». На следующий вечер луна надела свое самое лучшее серебряное платье, накинула на голову кружевную фату, обернулась красавицей и отправилась к неразлучным братьям. Те молча сидели у дома и вздыхали. Очнулись братья от яркого света, подняли головы. Диво дивное! Прямо перед ними стоит красавица в свадебном наряде. «Здравствуйте, неразлучные братья!» – заговорила девица. «Я, луна, пришла на вас посмотреть. Говорят, такой, как у вас, дружбы нет на целом свете». Тут север, юг, запад и восток вскочили на ноги, стали хлопотать, чем бы угостить свою гостью. А луна тем временем успела каждому из них шепнуть на ухо: «Я пришла сюда ради тебя одного, мой суженый. Иди за мной, нас ждет в моем замке свадебный пир». Правду народ говорит, что чистое сердце доверчиво и открыто. Его обмануть легко. Как услышали братья ласковые слова луны, забыли свою клятву не расставаться друг с другом, всегда делить горе и радость. Не взглянув друг на друга, разошлись они, как чужие, на 4 разные стороны, куда луна указала. Идут братья, спешат, и каждому из них кажется, что только для него она светит, только ему говорит ласковые слова. «Спеши, мой суженый, до утра нужно сыграть нашу свадьбу, иначе взойдет солнце и разлучит нас навеки». И вот уже север, юг, запад и восток не идут, а бегут, что есть мочи. Долго бежали они за луной.
Много лесов и полей осталось позади, много гор перешли, рек переплыли, но спроси их, ничего не помнят. Видят братья только свою красавицу, слышат только ее ласковый голос. «Быстрее, милый, быстрее, скоро рассвет, мы опоздаем!» Первым упал замертво юг, за ним север и запад. Наконец-то не вынес и старший могучий восток. Схватившись за сердце, он тоже рухнул на землю. В этот миг из-за леса выплыло солнце. Оно еще не совсем проснулось и сладко зевало. Радуясь, что добилась своего, луна залилась веселым смехом и сказала солнцу: «Ну, солнце, полюбуйся на своих неразлучных братьев! Вот они, все четверо лежат в разных концах света и никогда больше не встанут! Я говорила тебе, нет на земле неразлучной дружбы!» И тут восток понял, как ни за что, ни про что луна их всех погубила. Застонала над горя, вздохнул глубоко и умер. Разгневалось солнце страшным гневом, принялось сжечь луну, палить таким огнем, что она стала плавиться. Полетели во все стороны брызги, рассыпались по небу серебряными звездочками. А солнце жгло и жгло луну, да приговаривало: «Сожгу, растоплю, не будешь больше чужое счастье губить, над чужим горем насмехаться!» Еле-еле луна выплакала, вымолила себе пощаду. Схоронили братьев не вместе, а в тех странах, где нашли их. Так эти страны света и зовутся поныне: север, юг, запад и восток. Долго горевали люди о гибели братьев, сложили пословицу: клятву дружбы забыть, головы не сносить. И хоть луна с тех времен стала мудрой и доброй, не верят люди тому, что свершается при ее обманчивом свете. А все, что сказано при луне, проверяют в прекрасном солнышке.